Всем привет, с вами Юля, и вы на канале Юля. И, в общем-то, сегодня я покажу, вот на сегодняшний день, я вам покажу, что мы сделали. К сожалению, те ребята, которые нам помогали, не разрешили съемку. Вот, поэтому, мои родители как бы разрешают, а вот те ребята разрешение на съемку не дали. Ну, я думаю, так и так все равно будет интересно, я думаю, вам, что стало, что было. Я думаю, я не буду вам показывать, что было, потому что вы сами видели, а в предыдущих видео вы думали, я думаю, вы заметили, какие были обои розовенькие. Я не знаю, кто так сделал, додумался, короче, поклеил обои белые, такие такие как будто белые, гуашь совместили немножко с зеленым. Вот. И, очень шикарный цвет. А после того, как они купили краску и покрасили просто обои, это просто жесть. И в предыдущих моих видео вы посмотрите, какие у меня были обои. Ну а сейчас смотрите. Вот это вот стена с китайскими иероглифами золотыми. Здесь просто стена. Вот. И у нас почему-то... в общем, мы потом будем перестановку все делать. И я думаю, это будет прикольно. Вот. И, в общем-то, я сейчас вам попробую показать. Вот тут вот, короче, плитка. Вот. Мы это уже все обклеили. Вот, почти. Тут немножко надо замазать. Потом плинтус. Там немножко тоже надо доделать. Потом мы вот это вот будем... вот эту вот фигню, вот эту вот обклеивать. Сначала так вот доской, вот у нас доска есть, а потом обклеивать. Вот. В общем-то, мы поменяли ручки, холодильники, вот, и морозильники, да. Вот. Мы будем все перестановку делать. Вот здесь вот шифонера будет. Вместо кресла уйдет вообще там, где иероглифы. Вот. Будет прикольно, я думаю. Вот. И я буду после ремонта где-то летом буду больше снимать видео. И, кстати, возможно, вы заметили, что тут цвет белый, а здесь оранжевенький. Раньше было здесь белый, а здесь оранжевенький. Просто нас это так выбесило. Вот. Поэтому мы решили местами поменять. Вот. Короче, вот это вот у нас получилось. Да, и еще мы шифонер, думаю, весь будем обклеивать. Вот. И все остальное. Остальное будем обклеивать, я думаю, потому что это уже неинтересно. Вот. Конечно, прикольно, я думаю. Пишите, вам понравилось ли, что мы сделали, а что нет. А если вам не понравилось, тоже пишите в комментариях, понравилось или не понравилось. Вот, в общем-то, мы потолок отбелили водоэмульсионкой. Мы купили, просто мы вот это вот оставили, вот, потолок, но его просто белой краской, то есть водоэмульсионка, так называется. Вот, мы просто валиком ее раз и все. Она более чище, вот, а не серая, как была. Вот, конечно, мне очень нравится ремонт. Вот, тут, правда, немножко есть косячки. Там вот косячки. Но это все нормально. Нормально все будет. Потом спустя, как мы доделаем ремонт. Вот. В следующих видео я буду уже в новом новой, так сказать, квартире жить. Вот. У меня Вася был в шоке.
у него есть перестановка. Вот. И, в общем-то, вот так. Ну, всем тогда пока. Всем удачного дня или доброй ночи, смотря когда вы меня смотрите. И спасибо за хорошие комментарии. Ну, там их 3, где-то 2, 3, вот 4, возможно, будет. Ну, у меня было всего лишь пока что 3 комментария. Вот. В общем-то, если хотите, можете поделиться со своими друзьями, можете рассказать, если вам им понравится, может они подпишутся, возможно, и можете потом, ссылочка в описании на мой ВК будет. Ну и все, всем пока.